полностью миску в холодную воду. Я сразу это сделала, у меня сразу, вот как видно в раковине, холодная вода, и щелочь нужно посыпать понемножку, то есть чуть-чуть насыпали и мешаем, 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 чуть-чуть насыпали, мешаем, мешаем. Вы увидите, что молоко начнет быстро таять. Если вы все сделали правильно, оно не поменяет цвет, будет оставаться таким же кремовым. И, в общем-то, это значит, что мы не сожгли молоко и все хорошо. Ни в коем случае никогда не добавляйте молоко в щелочь. У вас просто может быть взрыв. И, ну что взрыв, все будет в разные стороны лететь. И вот уже видно, что молоко